косяти, видите, птицы летят. Сейчас большие косяти пролетели. Не знаю, гуси, кто это такие. Может еще будут. Ну, наверное, штук 100. Сейчас вот не успел заснять. То есть это означает, тепло придет. Это вот в районе города Иркутска. А вон, смотрите, какой косяк огромный летит. Вон. Кто это, ребят? О, нифига себе, здорово какие. Это гуси, походу. Офигеть. Все, нам тепло заходит. Птицы самые лучшие, это как бы предвестник. Все, косяки большие прямо летят. Класс.